Здравствуйте, дорогие друзья. Это стихотворение называется «Полнолуние». Она прошла мимо меня, и в сердце пламень разожгла. Это было на исходе дня, ночь беспокойная была. Давно не видел таких дней, лето так 20-25. И ночью думал все о ней, что бы хотел ей сказать. Не спал до самого утра. Светила полная луна. Вставать давно уже пора. А в мыслях снова все она. Спасибо. Веселых вам полнолуний.